захожу. Ой, как здесь тепло. Дверь закрывай. Да я закрыла дверь. Не надо, ты там еще пришла, открытая. Закрыла дверь, все хорошо. Вообще как музей здесь. В каком музее-то? Ну вот, как Ну музей. зачем ты снимаешь-то все? Ну просто как ты сделала. Вот это же сделала ты сама? Нет, это я покупала. Это покупной. Да ладно. Да. Да ты сама делала. Нет, нет, это покупной. Ты что? У тебя огонь только покупной, я знаю. Нет, весь камин покупной. Это я покупала в магазине, бытовая техника. Не знаю уж, какая тут бытовая техника. Да. Ну что ты врешь? А что ты снимаешь? Красота какая. Ой, ты что, в презервативах пришла?